Всем привет, всем Ксения И сегодня я расскажу вам о давнем запросе Мои косметички выглядят. выглядит она вот так вот Розовый из магазина Центр Здесь пустой карман, потому что там ничего не залазит туда уже И начнем Первое у меня здесь лежит Вот такой тональный Кавелин косметик Он да, очень старенький уже И сейчас покажу как он выглядит Он темнее моей кожи немного на лице Ну и рука у меня потемнее чем лицо. Вот, если видно, он немного даже темнее и немного оранжевый. Затем я... Сейчас, секунду, сразу. Как утро поражу, буду Затем я наношу гарнир, кофеиновый ролик, светло-бежевого оттенка на красные и на Т-зону. Вот. Он тоже задлее моей кожи на лице. И мне приходится, чтобы сравнять все это, Пользуется вот такой дешевой даже пудрой. 92 рубля она всего стоит, свет Вот такая, тоже спонжик тут такой. И мини вот такой каталог. Вот, здесь затем лежит такая, как, зеркальце здесь и защитная пленочка. Вот, она светлее моей кожи на лице тоже. Сейчас сразу закроем. И вот здесь. Вот здесь почти ее не видно сейчас что мало взяла. Вот, и все сравняется очень хорошо. Затем я убираю лишние всякие катушки на лице, всякие то, что осыпалось. Такой вот мягкая кисточка. Она очень хорошая, удобная, мягкая, вообще легкая, легкая. Есть такой блеск у меня. Даже для тех, кто хочет там осветлить, например, ну, не осветлить, сделать светлее губы. Вот, очень хороший сейчас. Он пахнет очень хорошо персиками вкусно. Очень вкусно еще. Вот. Он делает такой очень легкий, легкий цвет губ. Вот, если видно. Теперь у меня лежит старая, самая, вообще самая старая палитка. Палитра, можно сказать, цветов. Вот, я пользуюсь только, сейчас скажу, вот так вот. Пользуюсь вот этой, вот этой, вот этим. Вот этим, и очень редко вот таким вот, коричневым. Да, вот, называется вот так вот. Это сперва были тени моей мамы, но потом она купила себе новое, дала мне вот этим. Вот так вот. Роди роз, как-то так. Хотя у меня здесь лаки лежат. Сейчас покажу, это самый любимый, наверное. Так, и вот еще. Первый это вот такой вот, Nail Polish, с 500... 24 номер. И он матовый, вот сейчас на ногтях у меня. Он очень блестит. Мне нравится такой серый с белыми блесками можно так сказать. Очень красивый. Следующий это Джим Мишель. Вот, оранжевый такой. Он не дает такого цвета, как прям в бутыльке. Он дает такой светлый-светлый даже. Это второй, что ли, номер. Там не видно, в общем. Затем это 121 уже оттенок сейчас это Стакс, он тоже старенький, да, да исторический. <laughs> не, он старенький, и покупала его в начале где-то лет или года даже, можно сказать. Да, вот так, и бежевый такой оттенок, чтобы сливаться с кожей. Затем это Колорама, 32 номер, отдает розоватым, переливается, очень красивый. Затем Финал Ван, вот такой ядовито-желтый, очень тоже красивый цвет. Затем у меня еще кисточки здесь есть. Не кисточка, можно по-другому сказать. Первая это для расчесывания бровей и ресницы такая. Тоже все идет на Еще была другая для размазывания под глазами. Оп. Под глазами здесь вот кисть, но ну, я не знаю где она сейчас. Следующая для теней. И скошенная кисточка маленькая. Я ей не пользуюсь, потому что она осыпает все. Что мне ну, может? Следующая для ресниц. заливка такая. Старенькая тоже там зеркальце с расческой такая вот бирюзовенькая. Затем от габарет, или как-то так, габарет, тушь. Мне она не очень-то и нравится, потому что тоненькая кисточка, тоже достаточно дешевая. И она гнется. Мне нравятся более такие толстые да, кисточки. Да, кисточки, Щеточки, вот. Следующая от Avon Color Trend. Был вот такой, стал такой. Вот такой вот черный карандаш. Вот он очень хорошо мажет. Сразу так легко наносится. Следующий это Пориш Элегант. Париж. 723 номер. Здесь уже почти не видно. Так. М -м -м, здесь даже не написано, откуда они. Вот, в общем, они такие коричневые, но на цвету, если вам видно даже, навряд ли они переливаются такими радужными цветами всякими блестки в них. И вот, очень красивые. Следующее это туалетное мыло. Я даже не помню, откуда я взял Я им еще не пользуюсь. Это можно для лица, для кожи пользоваться Вот, я еще даже не скажу. Вот, он выглядит так. Сейчас. Пахнет каким-то простым таким гелем для душа дешевым. И каким-то непонятным вот и последнее это Daydream такой блеск не блеск даже можно не знаю сказать такая типа помадки блеск помадка или как-то так она очень розовая вот и она ничем не пахнет есть еще у меня такая точно Такого же цвета от Avon. Пахнет шоколадом вообще очень классно. Ну и все. Сейчас посмотрим, может что-нибудь да есть, то. Но... Хотя навряд ли. Да, ничего нету. М -м, полностью пустая. И все. Это была моя косметичка. Хотя у меня еще есть продукты, но это уже на домашнем. И если вам понравилось. И... Ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И оставляйте комментарии. Всем пока!